На колонке газовой в э нас в стране очень э все так зарегулировано в этом плане. Даже если вы хотите поменять, э переставить, если вы хотите даже переставить э газовую плиту, это все нужно узаканивать э в проекте, то есть э нужно много бу бумажек. Так вот, если вы поменяли колонку, поставили ее на другое место, и, и наступает тот период, когда приходит проверка по всему дому, это все оповещается заранее, к вам пришли, увидели, что, что у вас в квартире на кухне колонка. На другом месте нового образца колонка, либо же э, плита газовая тоже так же самое э, находится. Не там, где в проекте это все э, указано. Они выписывают вам акт и ставят пломбы, тем самым э, отключают вам газ. В проекте указать о том что новая колонка там поставлена в таком-то там месте столько-то стоит и это набегает суммы порядка 600 800 гривен мне, мне вот где-то примерно 600 там чем-то э, я заплатил я заплатил за то что там пришел мастер заново мне подключил э, снял эту пломбу ну и соответственно дал мне в, квартире, в квартиру обратно газ э, дальше когда вы уже это вот собрали вы пришли, проплатили. Как вот со мной это произошло, мне не, догов... ну, не досказали, что это еще нужно его сдать в архив. Я думаю ну, как бы я думал, что я вот проплачу и все, как бы все... и вариантов все. То есть я выполнил свои обязательства, я проплатил. Но у них как система настроена, если то есть, недосказания, не, не, не что-то там, вот такие вот моменты не упускают зачастую, да, и потом э, есть э, в, большая вероятность, что вы заплатите дважды. Вот у меня примерно такая ситуация и была, но я стоял свои права, и, и вы тоже э, всегда наставите на своем, потому как э, у них короны на голове, они просто вот под, по кабинетам вас гоняют и э, зачастую так оно и происходит. Я просто не представляю, сколько людей вот так вот э, проплачивают повторно. И тут э, что-либо доказать это, только нужно вот нас, быть, ну, настойчиво быть, вот, говорить, что вот вы вот делали так и так и никак не иначе. Поэтому э, поэтому отставитесь. Э, права свои и с тем нашим зарегулированным соответственно за коррумпированным за коррумпированными службами нужно воевать потому как это просто бардак там страшный бардак все всем пока А подскажите, кто 24-й? Вы, не... вы. Вы, да? Не, вы. Там закрыто.

дек-дехромный, дек-дехромный. Можно. У меня документе была произведена в законе на колонка. Ну. Вот, И мне нужно их все сдать, сделать все платы, какой-то а вот, цей... а вот цей... с начальнику вот. А ну, а ну. Примите, сейчас это уже Это короче, он. А у вот, тебя типа, да уже? Так вот да. Вот ты хочешь лежить. Ну mm -hmm. люди идут. Ну что, я буду сейчас про а там же мне он тоже что... Васильевич, ну это не ценка, надо до качалы. Алло. 21 кабинет, сейчас там 21 кабинета я здесь не вижу. тридцатый уже идет. Так вот, разброс по всем зданиям. Если делается проплата и не, не берется квитанция, ну либо она теряется. То есть это же нормальная ситуация. То есть, вот потеря квитанции, да. что в таком случае делать? Я так понимаю, куда платить. То есть я сделал проплату в, в Райфайзене, вот здесь, да. на первом этаже. Все сделал полностью. Все проплаты, да. все мне подшито документы. Сейчас загвоздка лишь в том, что ну, он, не, ну, сотрудник ваш не видит, потому как нет доступа. А в десятом кабинете говорят, что этим не занимаются. Ну а по факту, по лицевому счету, то есть на ваш, на ваш этот, Полтава ГАЗ эти деньги. То есть в любом случае бухгалтерия, какая-то ездишь. То есть это же все движение можно что ну, Это же или или, или Балты. Ваша бухгалтерия. Это, это я так думаю. А там я не знаю. Я просто я пер, первый такой человек, который пришел с таким вопросом. Ну, я, То есть, я, банально я, просто не... Я, я слышу первый раз. Но, но я тут не каждый день. Ну, я просто не считал необходимым на самом-то деле держать эти квитанции. Я знал, что я шел в банк, я взял, просто проплатил, зная при этом, что деньги упадут на счет. Чоловік, ніколи не викидайте такої клочка бумажки. Десять год храніть, будуть казати три годи, а ви десять год храніть і сповните мої слова, якраз пригодяться. Да -да. А можно переспросить? Десятый кабинет это, я так понимаю, вот это здание, правильно? Второй этаж. Да, нет, да. вам сказали, что они этим не занимаются. Что им только нужно сдать документ, как в архиве. Так правильно, я же вам говорю, вы берете дома квитанцию. Так мы же закончили на том, что квитанции нет. Я вам это. еще раз говорю, если нету, 25 кабинет, девушку просите, чтобы она выписала. По, по вас я не скажу. Какая у вас квартира, дом какой у вас, 12? 10. 10. 10 Сейчас я с вами по телефону общаюсь, у вас квартиранты живут, да? Да. да. Так я могу вообще их не понять. А с какой это? Ну, с такой же. Ну с какой? С такой, потому что вы их не сдали. Вам сказали в 12 Мне месяце сделать дать приемные. Мне сказали взять проплаты. Они даже у вас не сделан проект. Вообще не сделан проект. Я все бумажки, которые мне выдавали, я все проплатил. Правильно, но проплатить и сдать в архив, это не дело. дел. Ну, мне никто этого не говорил, что сдать надо в архив. Это сайт написанного мастера, тут сидел рассказывал. Какой мастер? Перед ним не знаю такого мастера, такого мастера. Згора добрый. Сказано, я еще так. 220 печник все Серьезно, будет еще Вообще не, не понятно, Тут вообще непонятно, что он происходит. Он ЧП. душевший. Да? Mm -hmm. ну, хорошо, я строил. Я не знаю, у нас что есть, а не. У нас есть, то еще ремонтируем. Ремонтируем, он должен ремонтировать У нас меня слеза. Да, но это не важно. Это в любом случае не должно быть такого. Я все проплатил, конечно, проплатил. Мне уже все готово. Им только не хватает банальной квитанции, чтобы сюда подкинуть. Но они там давно. Они давно на лицевом счету полтора газа. То есть, ну, это далеко. Я, быть. Это далеко я не первый клиент. Ну и начинает футболить и нет больше всего <связано> что это за фраза я ему вообще так только попробуем может он цари тут, или да, что, цари. что? <связано> Наконец Я слухаю вас. Политись, у меня с 21 кабинета перенаправили к вам. Была сделана проплата. Все документы в порядке. То есть, имеется в виду, была узаконена газовая колонка. Документы все подшиты, все собраны. Сделаны все проплаты. Вопрос заключается в том, что на лицевой счет Полтава-Газова предприятия предприятии Полтава, были поступлены деньги, но платежки, бумажки, их нету. То есть, на лицо еще деньги упали, но у клиента, у меня, да, денег не, э, квитанции нет. Какие у вас квитанции нет? А? Ну, ну во-первых, я как бы ну, их не, ну, не, ад... не обязан да? держать, в принципе. Ну, как потому что я знаю, что... Ну, я ну, знаю да, проплату, вы не обязаны, вы обязаны и и на лице, Ну, мне никто это не информировал, что я должен подкалывать, не подкалывать. Ну, я, не ничего, не ну, я же я... не знаю, с кем вы общались. No. Ну Давайте. Э, на лицевой счет полтора газа. деньги поступ... поступили с, с моей все, стороны. Спасибо. Документы все полностью оформлены. Лет, а на какой счет вы ну, На тот, на mm -hmm. который все, о, ваши сотрудники писали. Мне, я же не, я, я не, не, не буду считать, смотреть проводки там, и прочее, прочее. Ну, по я... ну, крайней мере, ну, я не вижу. Я, я, ну, я даже, печатаю. честно говоря, я не вижу по вашему лицию. Видю буду. все, вы оплатили. Залишается у вас, слюсарь будет у вас. Я, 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 да. даже, я, я платил даже вплоть до того, что у ага. меня было... Да до... вам мне... в сотрудники. В каком... Мы вдвоем... имеет право выписывать. Мне выписывали даже физически я платил за то, что было с архива э, доставлен взят документ вот этой э, ну, проекта вот этого. Понимаю. А дальше? Ну и куча, куча, куча бумажек. Откуда куча, куча, откуда куча бумажек. Ну, Кто выписывает кучу бумажек? Могла выписывать или я, или она. Больше никто. Я не помню, это было вы... давненько. Это было в марте, я вижу. Да, а но это день? было давненько, да. Хорошо, скажите мне, пожалуйста, вы в этот день, когда взяли заявку, тогда и оплачивали? Что за пыли? Да. Вы либо не помню, либо на... в этот же день, либо в следующий Вам день. Вам выписывали в этот же день, так. Да, я с этой бумажкой шел в Райфайзенбанк на первом этаже, который вот тут вот в подвале. Ну, не под вами, а в следующем. Сколько было квитантов? Я заплатил на общую сумму где-то порядка 800 гривен. Это они к нам вообще этого не поплатили, mm -mm. что нужно. А мы были на третьем этаже в первом здании? На первом этаже. Ой, на третьем этаже в первом здании. Был. Был в архиве. Ну, архив. Это не архив, я говорю. Третий этаж, первое здание, где Райфазен Угу. Был. Это десятый кабинет. Ташечка, уже после обеда. Да? Нет. Десятый кабинет ты... на втором этаже, это а Да то... я не помню, но ну, мне, смотрите, даже расскажу даже так. Как его фамилия из 24 кабинета там написано? Он сказал, что все здесь готово, лишь только написать нужно платежки, которые были проплачены. Ну, смотрите, хорошо. Мы поняли, о чем вы говорите. Еще добавлю, они не могли бы мне распломбировать газ, газовую колонку, до того момента, пока я бы не заплатил. Кто? Мне пришли, опломбировали, сказали, ну, что закон... Э, колонка... Конечно. Ленточкой. Вы в 21 первом кабинете выписывали, да? Вы говорите, у квитанции вам выписывали. Я правильно фамилия у вас? Пти сын. Мне, давайте договорю, меня опломбировали. У -у -у. Сказали, что нужно собрать какие документы, то есть ну, я пришел хоть э, до, ну то есть паспорт на колонку, там вот это прочее, вот прочее. Какой там. кабинет вы э, приходили тогда в марте? Вы мне по кабинетам, а я вам по то что пришел обратно физически. Вы понимаете правильно, мы уточняем, где искать ваши проплаты, вы не слышите я не помню, нас. Я не, не помню. Ну вы не знаете, а я смотрю по восьмерке, вас вообще нет, вам ничего не выписывали. Вот мы и уточняем. Вот много я вы тоже помню, вопросов. Номер кабинета, я естественно. Ну не значит, люблю. я отдаю вам ищите по кабинетам. Не, ну что и что вы же такие ну, интересные. В смысле интересные? Я пришел к вам, чтобы. Вот и мы ситуацию. правильно мы задаем ему вопросы, чтобы знать нам омлете искать. По номерам кабинетам я просто не помню. Вы а можете вы... показать, где у, в кабинете. Вы, у, вы вы были. Это двадцать первый кабинет. Я вижу, что это должно быть. Ну, ладно, нету здесь проплат. Тут вообще я человека не нахожу. А по фамилии? Ну, сейчас по фамилии буду. Поднимайтесь на да. второй. Потому да, что если бы не принимали, я бы выпитывала. Так, а я говорю? Да, да, да. Ну, да. Так, а как? А что за что? Ну, а как мне туда пришли? И не 800 гривен. Ну, я 600 о, или 800, о, там было нормально. Там 25 гривен стоило, по-моему, от сортива даже до 100. Ну и всего. Раскламбирование 20. вот этого да. вот эту пломбу, да. чтобы пришли да. мне. Мне его отключили, заново отключили. Мы включили, включили да. же по Птица да. Андрей, да. Лицевой да. да. вообще какой-то придумал. А какой адрес? Халтори на 10? А-а-а, в культуре на 10. Там не было расчетных счетов. Когда счетчики салат. ставили. А если то И бывали а? на любые. Угу. Да. Ты уже вправе, да? Да? да?

может, если ходить до мастера, чтобы он тут просто расписался, расписался. что <клес> И потом да. в 10 да, да, подскажете, или он уже Прием. Прием, ну, вы просто сдаете а, и а, же, Да, тут все. Нет, нет. нет. А, нет. Это... Немає Саш? <клес> Саш, подпиши, будь ласка. <клес> внизу. Вот <тут> <клес> <клес> Да, да, спасибо вам, же... спасибо. Вы просто объясняйте, правильно. Ну, я же не в ну, вашей системе, я же не знаю, я нет, гражданин. Нет, я... Если кого? мы спрашиваем, какой кабинет, вы хотя бы говорите, где мы хотя бы будем знать, кто вы писали. Два слова скажу. Да, просто да, по кабинетам постоянно фут футболили. Да, я номера, то не запоминаю. Спасибо. Спасибо. Да, сейчас я буду. Там если вы вообще не было на этом доме. Ну, сказали подпись, да, я в архиве. Я знаю. Не в архив прием надо сдать. Ну сказали от вас подпись там. Вот. На вот, этих, на вот этих штучках. Вот. Там я не там не расписался. У -у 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 -у. Ну, Включение вот. плата 30 ты говори, ну, Все, короче, есть. У -у -у -у. Все, спасибо. Паспорт можно забрать. Не нужен. Не вот.

Вот это сказал. сказали не надо, да? да Квитанции да. вам смируют? Квитанции по этому дому лицевого счета не было, написали вам. Все, больше ничего не Все, надо. Все, я за Спасибо, до свидания.